Что такое? Давай бей меня, тупой. Шуганулся. Пробиваем. О, блядь. Сейчас я тебя пробью, тупой. Чё? Шуганулся. Пробиваем. 10 ударов. Пацаны, дайте 5. Блядь. Сука. Я же первого шуганул. Что случилось? Наверное, тебя это очень интересует. Я тебе еще отвечу, тупой. Это не моя рука, идиот. Мое изобретение на Ардуино может привязывать себе руки. Блядь. Это рука того пацана. Видишь, Евгений, привет. Артур. Поэтому я избежал урона от твоего тупого изобретения на Ардуино. Поэтому твое вонючее изобретение не работает. Женя, ты доволен? Чё? Женя? Ну, счастливо. Чё ты делаешь? На, получи, шуганулся. Я чё пробью? Блядь, Женя. Чё делать, блядь, руку себя трал, идиот, блядь. Аниме ебаное, аниме говно. Аниме. Блядь, Женя! Блядь, Женя, ты доволен? Из-за тебя разум Бруно сошел с ума. Блядь. Женя, спустись с небес на землю. Что ты делаешь? Женя, спустись с небес на землю. Что ты блоксильно знаешь, тупой? Блядь, если меня тут Евгений пробьет много раз. Блядь, он пробил тебя много раз. То я стал Евгением тоже. Нет, блядь. Блядь, Женя. Блядь, Женя. Пробил. Шуганулся. Чё, блядь? Чё, вышел из зоны действия? Чё ты делаешь, тупой Джоан, аниме ебаный, аниме? Почему ты меня не пробиваешь, дебил? Почему не пробиваешь? Ты шуганулся? Тупой, шуганулся. Чё, бля? Я сейчас дам 5. Дам 5, буду тебя пробивать 10 ударов. Будет пробивать 10 ударов, да. Сейчас дам 5 этому пацану. Сейчас дам, дай 5. Пробиваем. 200 ударов. 200 ударов пробиваем, блядь. Давай 5. Видишь, я ему дал 5. Я тебе пиздец. Блядь, нет, вот эта рука, блядь. Не дал 5. Сука. Не пробиваем.